ты говорила про море, свободу и скалы, про жизнь счастливую и беспечность. А я смотрел и думал, что ты отпускала, и как от глупости уберечь нас. Нет, я уверен, что ты в порядке, что ты теперь поняла, как надо. Но мы так долго небрежно играли в прятки, что я обиду твою прочитал по взгляду. Мол, не нашел тебя, не забрал, не слышал, не заразился легкостью бытия и смехом. А я смотрел и думал, что ты ищешь, и какова наделится на успеха. Все это напускное. Ты замолчала, остановилось время и пролетело. Ты полюбила жизнь в тишине причала, а я смотрел, как жадно ты обгорела.